Ну, достаточно. Я привез свое письмо, я привез медиа и я озвучил э -э, информацию, о, о, то есть, коротко о том, почему я там, да, по семье, и они взяли некоторое время на подготовку ответа, но могу сказать то, что э -э, они однозначно обеспокоены ситуацией, они ее видят, потому что в Европе э -э, вот вопросом социальной ответственности, Вопросом а, как бы, моральности в работе а, таких организаций уделяется достаточно большое внимание. И, насколько я понимаю, УЕФА сейчас не может оставаться в стороне от а, тех а, вещей, которые уже озвучены в международных медиа. Мы встречались а, и беседовали с, с, со швейцарским национальным телевидением, они будут готовить идеи и сюжет об этом. И, как бы, ну, правда идет по тоже уже. Як може ми допомогти спосилити позицію для мішеля платині і для Європи? Я бачу, там були на Znex здається, стаття про те, можливо, там десь потрібно лайки поставити, десь якісь коментарі написати, чи десь почати в інкидині. я вважають, що спільнота в Україні, чим тобі допомогти інтернет-спільноти? резонансе думать, как о том, что мы сами можем сделать внутри Украины для того, чтобы эту ситуацию, эту ситуацию изменить. Потому что ну, международный резонанс сделать, может сделать некий означенный штаб людей. Это то, чем я сейчас вынужден заниматься, потому что ну, мне пока нельзя приезжать в Украину. Ну, то есть я могу доехать только до аэропорта, и оттуда прям в Лукьянское СИЗО поехать. Да? А, но как можно поступить там с одним, с двумя, тремя десятью человеками, но, э, скажем, не до 200 тысяч погасить будет уже сложнее. Все это главное, то, что нам нужно сделать. И я повторюсь, это не про простоприимцы и не про футболки, и не про веников вот, давным-давно. И сейчас есть некоторая дрема, как бы поругаться в Фейсбуке и все останется так, как есть, либо ну, что-то делать каждый то, что, каждый то, что может какие, ну, твои планы, какие то твои идеи, э, повинно, какие акции в Украине смогут э, параллелить ситуацию на трашке? А, ну, э, самый ближайший план – это, конечно, приехать в Украину. Для этого сейчас, ну, я, ну, журналисты пытаются, во-первых, э, узнать мой правовой статус, потому что в ответ на Мои просто официальные следователи в милицию мне говорят, ну вы к нам приходите, мы вам расскажем правовой статус ваш. Я говорю, нет, ребят, я это кино знаю. Вот. Я к вам приеду на Поршу и я не знал, да. а, как бы, Поэтому а, мы пытаемся сейчас уже через официальные вопросы а, а, ну, сделать так, чтобы мне можно было приехать в Украину и заниматься там, тем, чем, а, как бы, чем, чем сейчас нужно и не снова а, Пока я здесь, планировать э, а, акции прямого действия и распределенные облачные э, буквально в ближайшее время две такие акции будут будут анонсированы вот. они будут сделаны максимально децентрализованно чтобы с одной стороны внимание честно привлекалось с другой стороны например ну, мы реально сейчас живем. Мы, и вот та стратегия которую я пытаюсь придумать она такая облачная все в интернете чтобы не было единого центра чтобы максимально

У тебя нет правительства, удалось ли тебе как так, чтобы те, кто взимал этот рынок, принесли свои цели и изберегли его? Да, фактически да, потому что ну, на самом деле это одна из моих приоритетных задач, потому что, знаете, есть большие битвы, а есть вот одна такая маленькая битва. То есть и для меня, как для человека, который по профессии предпринимателя, восстановить просто клиенты, сделать его неубиваемым, но надежным, это будет маленький мир. На сегодняшний день мы уже работаем с а, теми клиентами, которые... Вот, из-за всего произошедшего не сумели получить свои заказы. То есть мы либо исполняем заказы, либо возвращаем платежи. То есть можно сказать, что поступим в закрытом режиме он уже работает. То есть доступна отмитки, доступна вся наша операционная база. А, буквально, я думаю, что в течение 4-5 дней мы снова будем паблик и поступим. Знаете, так как вот, в Грузии было принуждение к миру, так вот я сейчас иногда рассматриваю это принуждение к реинженерию. да? То есть, вот заставил вас делать вот, вот, те реформы, которые мы давно планировали, но все как-то не складывалось. Новый поступил будет чуть повыше, чем старый. не вы будете будете бизнес ну, мы сейчас в проект верим, как получится, да? потому что на самом деле уникальная штука, как э, получится ли у нас перенести в опыты не только сервера, но и производство. Да? Будем пробовать. Если все получится, наверное, через некоторое время на какой-то пресс-конференции я про все расскажу. Приглашу вас туда каких-нибудь майоров из уборков, Сейчас, скажи, пожалуйста, как дела с сотрудниками, что с ними происходит, в работали постпринте, если на них кто-то давление играет? Что, что с людьми самое главное? Ну, будем говорить так, что давление на сотрудников было обычно серьезное для нашего первого флешмода, и до тех пор, пока ситуация не стала сильно публично, да, потому что, ну, вы же понимаете, что э, давление оказывали исполнители, да, и эти исполнители, они в том числе, понимая определенную неверенность, они боятся того, чего не вышло. Поэтому, слава Богу, слава Богу, к нынешнему моменту может, большинство людей более-менее оставили в покое, да? но э, проблема заключается в том, что многие люди, вот, за ту неделю страшно, они но ну, пережили действительно серьезные морально-психологические травмы. Я без преувеличения говорю, от которых нам придется годами восстанавливаться. А, какая-то часть людей от нас ушла, потому что а, а, ну, просто решила какой-то спокойной жизни, а какая-то часть, а, они хотят работать, но они не могут ну, в силу того, что, а, что случилось. Да? А, Где-то вот, половину, половину, людей потеряли, ну, половина людей остаются, которые боевые птицы, слава богу. И это я говорю принципиально, что самоказание на наказание тех двух людей, которые угрожали изнасилованием нашему технологу, для меня это принципиальный вариант. И а... ну, то есть, я сразу сказал и на первой акции, что любое давление на людей будет восприниматься как личная обида и личная вражда. И пусть потом не жалеют о сожженных коршах и так далее. То есть если будут ну, как бы, вещи по-человечески нехорошего в отношении сотрудника, будет такая же реакция. Неожиданно, да? Поэтому э, никакой такой команды э, у меня нету, у меня есть адвокат, да. Причем он нашелся уже после 6 сентября, это Александр Данилюк, он сильно помогает в юридической части. Вот. У меня есть два человека в Киеве, которые э, помогают с какими-то локальными заданиями, То есть взять, отсканировать тот -то или иной документ. Всю какую-то медийную активность, если уже об этом, ее не придумают там. Штат пиарщиков и так далее. Это все переходит от меня. Более того, ну, я сразу скажу, что здесь нет какой-то реализуемой стратегии. Вот мы делаем так-то, так-то и так-то. Да? То есть вот, допустим, мы съездили в Швейцарию, получилось хорошо. В да? Швейцарии нас сам, сами журналисты нашли, швейцарского канала и не только заинтересовались, но и дали контакты своих коллег. То есть это не такое, вот, там, мы где-то за год их нашли заплатили 100 тысяч миллионов. Это все как-то вот... Э -э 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 -э. ну и единственное, что, конечно, у меня есть там, линия поведения на 2-3 шага вперед. Я знаю, что я делаю сегодня или там, через два дня, но что будет через неделю, то, неизвестно, и никто не об этом не говорит. очень хороший вопрос, и, наверное, на него по-правильному было бы ответить, там, говорить там, про Украину, про высокие цели идеалы и так далее. А, на самом деле, моя единственная мотивация а, ну, вернуться в Украину сегодня, это то, что моя, вот, честно, по сути, я где-то реваншист, но в таком хорошем, я не понимаю, почему а, ну, хорошие и умные украинцы должны проигрывать живым бандитам украинцам. Ну и так, по-простому, так по детству. Да, да? То есть, э, может это, ну, звучит немножко пафосно, но я не понимаю, почему я должен уступить, ну, свою родину а, им, а не они и должны уступить нам, да? а, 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 как вот вы? честно не понимаю, потому что, да, и в Хорватии, и в Швейцарии, там, и где-то еще хорошо, но... А, но, ну, ну, все равно Украина есть Украина для меня. Да? Хотя с бытовой точки зрения, наверное, тут лучше. Да. Спасибо. Я когда написал в Твиттерскую что когда правительство и народ входят в конфликт, настоящий патриот становится противником ну, правительства. Да, это так. Спасибо. Спасибо. Зараз ще десь, по-моєму, там просто Спасибо. Мне и президенты неизвестны в Україні, да? Я думаю, что с учетом того, что где-то студент многие чат на карандаши, в реальной пушах

есть либо у меня на Фейсбуке у нас на, на, на стене, либо какая-то часть у ребят, спасибо жителям Донбасса страница, которая является их изначальными авторами. То есть, если кто-то чего-то не нашел, пишите на стену, быстренько буду выкладывать запросом. Ну, и плюс восстановится уже скоро просто принт, то есть там можно будет конструкторы разместить. Ну и плюс вектор забывается стены у нас или у наших Боже, уважение для нас просто. А, ну вот что-то забыл. Это все было завершено, что будет дальше друг СЖД женой футбола. Конечно, он будет с первого дня летать в новый клуб, поэтому мы сделаем отдельную категорию. <свят> да, на самом деле, ну, как бы, э, э, то, что, то, что сейчас происходит у вас в Львове, это очень правильная штука, но ну, вот в таком контексте. Да. Чем дальше, тем э, все будет ну, в ближайшее время хуже с точки зрения вот, да. Свободных СМИ ждать не стоит. Да. Не стоит ждать послабления ну, скажем, отношения власти к тому. Ну, недовольство, которое у нас у всех назревает. Но если смотреть на это дело с точки зрения рук 2 да, то мы каждый себе СМИ. Да? Мы каждый себе и маленькая организация, потому что у нас есть э, э, мы, как бы, друзья, знакомые, и мы можем каждый э, где-то вот так немножко объединиться. В конце концов, у нас у каждого есть принтер, поэтому мы можем напечатать 10 листовок и у вас есть там голос и, и боя, которую у вас никто не забудет. То есть, э, поэтому большой респект э, э, как бы Больву. Э, спасибо тем, кто собрался. Я всегда, ну, мне кажется, что... Опять же, пусть это пафосно звучит, но вот интернетчики — это э, те люди, которые в первую очередь должны ну, и э, знать правду, и доносить ее э, ну, другим людям. В общем, тримайся, в все будет удобно.